Сегодня наконец реализована идея победительницы конкурса по Иднаю Я Водотранспорт Татьяна Усмановой. Магазин называется Шушу, занимаемся мы в Зуття. В Киеве, на улице Гончара, 25. Сама идея развития велосипедной инфраструктуры в городе Киев мне очень близка. Я сам езжу на велосипеде, и я хочу, чтобы у нас велосипедов стало все больше, больше, больше. Киев один из наиболее загруженных автомобилями Городів. Багато площі на вулиці. Закрита арка, там внутрішній двір, які належать магазину, і само собою що там сам Бог волів, поставити, зробити велосипедний прокат. Досить швидко, спонтанно, але чотири велосипеди вже стоять. Ми взяли донори, розібрали, перекрасили, брендували, зібрали деякі модифікації. Готово. Это символ спид велосипеды, которые имеют возможность трансформироваться в велосипеды с фиксированной передачей. Два велосипеда чуть поменьше, два чуть побольше. Один с фиксированной передачей уже. Во всех остальных имеется возможность сделать или привил или фикс. Ну, здесь я вижу вот, приехала в Киев, что идея воплощена на все 100%, прокат будет работать, есть велосипеды, есть помещение. Все есть. Так как можно. Главное мое условие было в реализации идеи, чтобы прокат реально работал. Не просто его открыли он закрылся, а что он работал и завтра, и послезавтра, и через месяц, и так далее. Чтобы приносил какую-то пользу людям, чтобы могли брать, кататься, ездить куда нужно. Теперь любой в центре города может взять велики на прокат, специально сделанные для Pepsi Рефреш Продаж. Очень удобно, если ты живешь в центре, можно доехать куда угодно, и особенно на золотых. Узнал, что рядом есть велопрокат. Это шикарная идея, реализованная. Теперь я смогу каждый день кататься. Мне кажется, это очень удобно, чтобы каждый мог взять и покататься, и не хранить его дома. Он занимает очень много места. Приятно, приятно, что есть хорошие велики, хороший прокат. А что это впечатление? Ну, хороший велик. Хорошее впечатление. Люблю этот город. Осень великий город. Все хорошо.